gdzie się zakopaliście? Niedaleko od tego wjazdu do tego masz? On jest bliżej. Pojedzie może po ciebie i cię wyszarpie. Где брат видишь как раз? Канал ты берешь, назвал Автоплюс. А они Автоплюсы. Поэтому на уровне надо, блядь, говорить. Я просто не знаю, нужно. Офигеть. Три волшебные кнопки где? А, включил.